Здравствуйте! Всем доброго здоровья и хорошего настроения. Это видео посвящается любителям револьвера Наган. В интернете есть много видео обзоров револьвера братьев Наган. И вот кто-то решил хорошо заработать и распродать револьверы с оружейных складов, предварительно их кастрировал или охолостил, как принято говорить. Сейчас на руках десятки тысяч переделанных боевых наганов, сигнальные, муляжные или под патрон Флабера. Это такие как Блеф, МР-313, Р-2, Стрелец и Гром под патрон Флабера. Ну, в данном видео расскажу и покажу, как сделать барабан для этого револьвера своими руками с минимальной оснасткой. При этом я не переделываю калибр 4,5. Вот этот вот у меня в руках Наган Гром. Здесь вот смотрите, есть отверстие в стволе. Специально, чтобы его не переделали. Ствол, чтобы не выкручивал, здесь заварен, приварен. В барабане вот тут существуют штифты специально сделанные, чтобы его тоже не переделывали. Вот это то, что мы имеем. Я никоим образом не собираюсь переделывать его в больший калибр. Только 4,5. Стрелять он будет только этими патронами Флабера, либо шариками от пневматики. Значит, вот этот вот на конце, не пугайтесь, это накрутка удлинения ствола была сделана для того, что изначально лайнер был вставлен в ствол так, что пулька летела значительно выше и левее, причем очень сильно. Поэтому я сюда вкрутил это стволик от пневматического Макарова и таким образом выровнял ствол, и теперь пулька летит точно в цель, куда ей нужно. И барабан еще буду делать этот универсальный. Универсальность будет заключаться в том, что этот барабан позволит стрелять разрешенными боеприпасами, которые у нас есть в свободной продаже. Это такими, ну как Флабер у меня остается, холостой патрон 9,4 под патроник 9,5, капсуля Еврокапсуль и капсуль Живело. Что касается монтажных патронов Хилти, это в дальнейшем расскажу, что и как, но как раз расскажу о том, что их лучше не использовать, как говорится, от греха подальше. И есть определенные нюансы, которые их, как говорится, не дают использовать. Сделать барабан это довольно-таки сложно. Изделие очень сложное. По сравнению с тем, что я делал там для Сёмы РС когда-то. Здесь все горизонтально, перпендикулярно. В этом же барабане все под углами, с поворотами. И сделать его довольно-таки сложно, но возможно. На ютубе есть видео автора с ником Роптор. Ссылку даю в описании. Там под музон шансона показано, как сделать барабан для Нагана. Но Роптор не все показал, а может не хотел, не захотел, как сделать храповик. Вот этот храповичок — камень преткновения многих. Не все его могли, как говорится, понять, как его правильно сделать. Но в то же время Роптор там на видео показывает то, что сделать категорически нельзя. Он делает барабан под боевой патрон и фактически переделывает МР-313 боевой Наган и под боевой патрон Нагана. А это реально либо 3 гуся Российской Федерации, либо 263-я маршрутка в Украине. Так что этого категорически делать нельзя.
то же время я это делаю чисто как у меня хобби, чисто для себя. Это не реклама, никому не предлагаю его там покупать. А это чисто, так сказать, для своего удовлетворения. То есть кто-то лезет на Эверест, чтобы получить удовольствие. Ну а я точу барабан, чтобы доказать самому себе, что да, я это могу, у меня это получится. И вот когда сделал, мне это доставляет удовольствие. Но, подчеркиваю, я тут ничего не нарушаю, калибр не увеличиваю, никого, наоборот говорю, ничего не досыпайте, не димедрольте, используйте только то, что есть в свободной продаже, и не надо туда ничего, как говорится, добавлять. Ну вот теперь вам сейчас продемонстрирую, как он вставляется, этот барабан сюда, то, что он работает. Сейчас мы делаем втулочку, сперва вставим. Так, вставляем сюда втулку. И будем сейчас вставлять этот барабан. Вот он встал на место. Теперь вставляем сюда втулку. Все встало, закрываем. Закрываем дверцу. И вот смотрите, он все крутится, проворачивает. И делаем проверочку. Взводим курок. Видите, все взвелось. Отпускаем. Барабан вернулся назад. Следующий взвод. Отпускаем. И так проворачиваем по всем камерам, чтобы я вам показал, что все работает, полностью крутится. И чтобы мне никто не мог сказать, что я что-то не сделал и что-то не работает. Тут он крутится по всем камерам. Возвращается. Восстанавливается. То есть все работает. Ну теперь разбираем, вынимаем. И сейчас просто вытащим барабанчик. Вот этот барабан. Ну этот барабан еще не завершенный до конца. То есть здесь нету долова, они делаются в принципе элементарно в самый последний момент. Это уже когда я рассверлю патроник под вот этот холостой патрон. И вот эти вот, если мы посмотрим на настоящий барабан, вот здесь мы имеем вот такие еще выемки. Эти выемки используются при открытой дверце, когда вынимаются патроны, чтобы она там синхронизировалась с шомполом. То есть по факту их можно вообще не делать, но я их там сделаю потом. Они сейчас, сути дела, погоды нереально не решают. Но дело в том, что все, как я вам говорил, здесь делается под углами, под наклонами. Даже фрезеровка вот этих выемок у нас идет не перпендикулярно, а сверло нужно делать поворот, чтобы оно было, фреза под наклоном стояла. Ну это все реально, это все делается. Теперь, что касается этого барабана, еще сейчас расскажу вам, для чего, почему все-таки решил сделать универсальный барабан. То есть, если мы высверливаем патронник 9,5, сперва может вставляться холостой патрон. А потом мы можем делать просто в форме вот этого патрона, даже без вот этой выточки под выбрасыватель, потому что здесь в нагане он не нужен. Делаются просто картриджи. В этот картридж может вставляться как капсуля, либо капсуль, еврокапсуль, значит у него 6,1 диаметр для вставки, либо значит старый живело, как говорится, тоже, которые сейчас имеются в продаже, либо значит тот же патрон Флобера, но тут значит возможно сделать отверстие вот здесь по центру, а здесь сместить на край, и получается, что потом, даже этот самый наган с центральным боем будет, получится, бить ему, как говорится, в край шляпки, и все будет работать. Теперь с точки зрения вот этого патрона Хилти, что я вам говорил,
это лучше забыть как страшный сон, лучше его, как говорится, не трогать. Почему? Потому что у меня, я сделал вот эксперимент, вот сейчас вот это еврокапсуль стоит, это я уже его расточил под еврокапсуль, а до этого попытался сделать все-таки вот этот хилтинг. Да, я его туда вставил, но когда начал работать реально боек под флобер, то получалось, он не доставал до края шляпки, удар приходился ближе к центру, и переделать там фактически невозможно. То есть реально это если делать, это как были когда-то настоящие наганы под калибр 5,6, но там был совершенно другой казенник и совершенно другой клювик, потому что боек там бил в нижнюю часть капсуля, при этом, значит, казенник делался специально, и вот этот клювик, который на курке находится, он должен быть, чтобы доставать, делался длиннее. То есть достать сейчас этот такой казенник или клювик, это вообще нереально, потому что если раньше было много запчастей несколько лет назад на наганы, то сейчас практически все распродано, и там ничего не осталось. А делать самому это проблематично. И, наконец, основная причина это потом, скажем, менять каждый раз клювик, перебирать и разбирать наган, чтобы использовать вот этот хилти. Это головная боль, и это ни к чему. Мало того, сейчас еще вам расскажу один нюанс вот этих хилти, потому что они заряжены не порохом, а какой-то гремучей смесью, в общем, взрывчатым веществом, которое отличается от пороха и не сгорает сразу как порох, а летит вместе с шариком. И в результате она при выстреле шарик сносится довольно-таки в сторону в неизвестном направлении, и для стрельбы, скажем, по мишени эта вещь совершенно не годится. Поэтому забудьте его как страшный сон, и лучше его не используйте. Теперь, значит, об изготовлении барабана. Когда начал на него смотреть и сделать, ну, как, например, делал тут же для Сем РС, то есть тут логика простая, когда собачка двигает храповик, она заходит перпендикулярно, потом поворачивает и параллельно ходит здесь. Но здесь же в этом самом барабане нагана все сделано не так. И логике он совершенно не поддается, потому что все тут сделано с поворотами, под наклонами и не перпендикулярно и не параллельно. А все фрезеровки происходят с определенной установкой. Довольно-таки сложная, вот о котором я сейчас расскажу. Причем в этом видео я не буду вам рассказывать, как делаются там всякие выемки, а расскажу самое главное, как вот этот храповичок делается. Как его сделать. То есть я пошел по пути чистого копирования. То есть взял увеличительное стекло, очки там для ювелиров. И взял реальный вот этот барабан и начал изучать там почти как под микроскопом вот эти вот места, как они фрезеровались, как оно устанавливалось. И это напоминало нечто, когда где-то в 45-м году прошлого века Туполев копировал американский бомбардировщик Б-29 и сделал у него туполевский бомбардировщик Ту-4. То есть там просто тупо все копировалось, вплоть до резьбы дюймовые были, даже копировались вмятины, которые там были на самолете. Поставили даже пилотам, летчикам пепельницы, которые были категорически запрещены на советских самолетах тогда. В общем, передрали один в один. Так что я сейчас пошел по этому же пути и начал его, как говорится, думать, как это сделать. Но сейчас начну вам рассказывать примерно, как это все сделать. Да, прежде чем там точить, я взял вот такие вот заготовочки. Не заготовочки, а обрезки не нужны. И начал на них тренироваться. Потому что если бы я взял сразу конкретно заготовку барабана, это 100% я бы его испортил. Поэтому надо сперва, как говорится, сделать пристрелку,
приноровиться и тогда это делать. Но теперь рассказываю типа теорию, что здесь и как. То есть вот если мы увеличим этот барабан по фото и внимательно на него посмотрим, и получается вот здесь, где у нас ходит фреза, фреза у нас вот входит в этой части, должна ходить. И чтобы она ходила, ну, как говорится, ровно параллельно, как на станке она работает. Поэтому нужно этот барабан повернуть по часовой стрелке. Вот взять его, повернуть просто тупо на 2 миллиметра. Как я тут по масштабу вычислил, это делается поворот на 2 миллиметра. И делает потом на вот этой приспособе, вот это у нас основная оснастка. Значит, здесь происходит у нас как, надевается барабан. Так, а потом, значит, берется болтом, закручивается в нужной позиции, и потом он зафиксируется. Так вот, нужно его повернуть на 2 миллиметра, отметить это, накернить, и потом сделать резьбу соответствующее отверстие, чтобы этот барабан крепить. Вот. И кроме поворота, вот здесь его еще нужно фреза, чтобы поднялась она на 2,3 миллиметра выше, установить. Значит, делаем мы это, точим конусной фрезой диаметром 6 миллиметров. Вот это так точатся основные пазы. Вот эти. Здесь идет фрезеровка в 2 этапа. Сперва точатся основные пазы большие. Здесь вот эти вот прорези основные. Теперь вот такой вот хитрый уголочек есть. Видите, тут он 22,5 градусов. Почему, не знаю. Ну, наверное, 45 пополам, если разделить, будет 22,5. Но факт тот, что вот этот вот храповик, вот эти вот все углы, фреза установлена под вот этот угол. То есть вот это вам нужно сделать заготовочку такую, чтобы уголка, чтобы потом на месте устанавливать по этому уголку. И барабан надо поворачивать, и этот самый, и фрезу устанавливается то же самое под вот этот угол. Значит, это с основными пазами я вам рассказал. Теперь, значит, дальше идет, когда вы основные пазы сделаете, то тут нужно сделать подрезочку. А подрезочка, вот она в чем заключается. То есть вот эти вот нужно сделать подрезочку. Вот эти вот пазы. Вот этот нужно сделать вот эту подрезку. Причем это надо предварительно сделать все на станке. Потому что руками там, если вы будете подрезать, это ничего не получится. Однозначно делается эта подрезка на станке. Но фреза берется уже не шестерка, а 4 миллиметра. Фрезой на 6, просто она получается большая, и сюда не вписывается. Вы тогда испортите, у вас ничего не получится. Так вот, подрезочка тоже осуществляется. Тут установка такая следующая получается. Вот когда вы ставите вот этот барабан, вот здесь работает фреза. Вам нужно взять в этом случае барабан повернуть не по часовой, а против часовой стрелки на 3 миллиметра. Опять же, говорю, почему, как, не знаю, это так здесь сделан вот этот барабан. Я его чисто брал и копировал по образу и подобию. Значит, в результате, в принципе, все получилось. Но это еще не все. Еще вам говорю, после того, как когда вы провернете, вот эти вот все сделаете фрезеровку, чтобы для более точной подгонки вам нужно использовать вот такой вот рисунок. Здесь происходит, значит, это фото из наставления по стрелковому делу револьвера Наган образца 1895 года. Вот здесь они показывают, когда там ремонт, значит, они там подбивают вот этот храповичок вот таким местом. Но в нашем случае, вот если вы вот так вот ставите барабан, вот это у вас, помните, что это ствол. А вот есть вот та грань, которую нужно, то есть не любую, а вот именно конкретную нужно вычислять. То есть его надо в тиски там зажать. Вот так вы представляете, что это ствол, вот здесь перпендикуляр. И вот это вот так вот берете, вот она линия красненькая нарисована. Вот по вот этой линии маленьким, мелким трехгранным надфилем подтачиваете. При этом у вас получается четкая вот эта подточка, и фреза все равно не дает того качества, как это, чтобы было вот этот вот
Ну, может, у меня такая фреза, я не знаю. Но дело в том, что потом нужна так все-таки подгонка надфилем. Причем именно подрезов. Весь храповик тут не надо подгонять, а вот эти подрезочки, они подгоняются. Еще тут получается такая вещь, что барабан при прокручивании, значит, у вас идет не только там соосность должна, ну, тут соосность, во-первых, получается со стволом, соосность, чтобы он наскочил на ствол, но еще есть так называемая дверца, вот эта дверца, которая вот у нас ходит, вот. И вот эта дверца у нас защелкивает ее пазы, она вот сюда встает, и она не дает барабану прокручиваться назад. Получается, что в этом барабане у нас идет надвигание барабана на ствол при взводе курка, а потом, когда вы спусковой крючок отпускаете, он пружина его отталкивает назад, и он произвольно начинает смещаться там на миллиметр, на 2 миллиметра назад, прокручиваться вправо. Чтобы это не смещения не было, вот эта дверца его предохраняет. Но факт тот, что вот этот паз дверцы и вот этот храповик, они должны быть синхронизированы точно. Потому что если вы начнете крутить барабан, прокручивать без ввода крюка, то там есть два щелчка. Первый один щелчок это храповик щелкает, и другой щелчок щелкает дверца. И храповик должен быть настроен так, что сперва щелкает храповик, потом дверца. Либо одновременно. Но если будет сначала щелчок дверцы, а потом щелчок храповика, то у вас не будет выстрела. То есть, точнее, не будет взводиться курок. Он будет барабан стоять, но не проворачиваться. Поэтому вот это как раз не спеша надфилем вот это идет подгонка. И в результате, когда храповик работает совместно с дверцей, тогда у вас все получается, и барабан начинает нормально работать. Ну вот, сейчас я вам так всю теорию рассказал. Теперь, значит, мы сейчас делаем паузу, идем к токарному станку, и там конкретно вам продемонстрируется все. Итак, показываю конкретно на моем станке, как устанавливать барабан для фрезеровки храповика. Вот это у нас установленный барабан. Значит, он дополнительно затянут струбциной и закреплен у нас здесь одним болтом и по центральной оси. Фрезеровка будет происходить вот токарный станок плюс фрезерная приставка. Точнее, фрезерная головка, которой мы будем фрезеровать храповик. Значит, как происходит установка? Вот это тут приспособа устанавливается под углом 22,5 градуса. Ну, это 45 пополам получается. Значит, устанавливается под вот этим углом вот эта вся установка. И плюс еще устанавливается фрезерная головка. Здесь тоже тот же самый угол у нас устанавливается вот здесь. Между фрезой получается и вот этой плоскостью у нас точно такой же угол. Таким образом делается установка. Еще раз смотрю, вам показываю этот станок. Фрезеруем мы как раз с помощью фрезерной головки. Зафрезеровать чисто на токарном станке я не смог. Может, как-то и можно, но, честно говоря, я не знаю, как это сделать. Итак, я сейчас поставлю камеру поближе. Сейчас мы ее установим, чтобы вам было видно. Включим освещение, чтобы я что-то видел. И вот теперь вы видите. Вот у нас вот эта фреза конусная, которая будет фрезеровать. То есть здесь фрезеровка уже почти закончена. Я сейчас сделаю контрольный последний прогон. И потом ее разберу, чтобы вы поняли, что и как собрано. Итак, значит, сейчас мы начнем фрезеровать. Сейчас мы смажем вот эту вот штучку, где была у нас последний прогон, сделаем. Сейчас включим фрезу. И теперь
Добавляем наш последний прогон по лимбу и начинаем фрезеровку. Фреза пошла. Фрезеровку я делал каждый раз, добавлял 1/10. Всего по лимбу горизонтальному здесь идет проход на 2 миллиметра. То есть когда они стоят, вот этот вот храповичок вот по таким углом, то есть так сам как храповичок вроде как выступает на 3 миллиметра, но здесь получается после угла у нас углубление составит всего 2 миллиметра. Потихоньку идем. Скоро вы. Вот, все. И вот даже по звуку слышно, что оно дошло до конца. Дальше мы делаем еще, это уже у нас последний был прогон. Возвращаем фрезу и делаем еще несколько проходов, потому что здесь идет фрезеровка на ласточкиных хвостах. И если мы сделаем еще несколько прогонов сглаживающих, то у нас более качественная будет поверхность. Видите, я второй раз иду, лимбом ничего не делал, а фреза все равно режет. Это за счет того, что ласточкины хвосты его поджимают. Делаем еще раз. Не поленимся, зато поверхность у нас будет более-менее чистая. Ну и сделаем еще разочек. Все, прошли. Теперь можно выключить. Выключаем. Снимаем струбцину. И отводим назад нашу приспособу. Отвели. Теперь будем разбирать. Ставим ключик. И откручиваем. Вот теперь смотрите, что получилось. Значит, здесь у нас что мы имеем? Вот это идет у нас на центральной оси. Крепится, вставляется барабан, одевается у нас. Вот плохо видно свет. Короче, вот в отверстие. И потом каждый проход мы делаем, поворачиваем и производим вот так 7 раз. Делаем фрезеровку. Ну вот где-то вкратце я вам показал. Так, еще раз. Сейчас я выключу. Может оно вот так вот будет. Вот так вот лучше видно. Вот видите, это вот такая вот предварительная прогон. Но это без подрезки. Это сделаны основные пазы. А подрезка будет еще осуществляться. То есть вот это сейчас подрезочка. Сейчас я вам покажу. Видите, что вот здесь вот здесь еще нужно делать подрезку. Подрезка делается тоже на этой же фрезерной головкой. Она ставится фреза конусная поменьше на 4. И приспособа вот это, ну это отдельно после паузы вам покажу. Она должна развернуться просто под 90 градусов. Ну на этом пока эту операцию я показал. И делаем паузу. Так, продолжаем
рассказывать, как фрезеровать храповик барабана. Речь теперь идет о подрезке храповика. Имеется в виду подрезка вот этих основных пазов вот в этих местах. Делается это следующим образом. Установка происходит на центральной оси, и камера, которая должна стоять тоже на центральной оси, поворачивается на 3 мм против часовой стрелки. Почему так? Это чисто я копирую по готовому барабану, и почему это я не знаю. Но нужно делать так по факту. Дальше, значит, смотрим. Приспособление устанавливается для подрезки перпендикулярно. Фреза также у нас остается под тем же углом 22,5 градусов. Фреза меняется. Вместо 6 миллиметровой ставится конус 4 миллиметровый. Иначе у вас 6-миллиметровой фрезой ничего не получится. Да, пока не забыл еще. Вот если здесь у нас идет при подрезке пазов вот такая установка, то есть против часовой на 3 мм. А что касается, когда мы фрезеровали основные пазы, то здесь другая схема. То есть идет поворот по часовой стрелке на 2 мм, и фреза устанавливается выше центральной оси на 2,3 мм. Ну, теперь посмотрим, как оно здесь установлено. Сейчас я установлю камеру. Включать фрезеровку не буду, потому что дело щепетильное под увеличительным стеклом. Я, чтобы не запортить, лучше, как говорится, этого делать не буду, а уже вам покажу готовый результат. Значит, еще раз вам повторяю, что вот эта фреза, нужно брать ее меньше, чтобы подрезать. Предыдущая 6-миллиметровая не годится на подрезку. То есть ей хорошо фрезеровать эти основные пазы. Причем вот это фрезеровать не тяжело, потому что она будет гнуться. Там 6-миллиметровая, она жесткая, и как раз все получается. Но подрезать шестеркой у вас ничего не получится. Сейчас я сниму, разберу. И вы увидите, как оно тут еще раз закреплено. Сейчас мы его... Значит, еще вот как бы сейчас камера тут ближе, может что-то получится показать. Вот может ближе, нет. Вот так она установлена была. Так, ну теперь отводим на всякий случай. Тоже выводим, чтобы не поломать, не дай бог, фрезу. Отводим. И теперь будем разбирать. Так, что-то на этой камере немножко зашло туговато. Ну, сейчас открутим. Итак, снимаем барабан. Показываем. Крепилось вот таким вот болтом. И теперь смотрим на храповик. Сейчас посмотрим. Сейчас вот я вам его более покажу, что у нас получилось. Сейчас она фокусируется. Что плохо фокусируется.
Ну, где-то так. Значит, еще раз повторяю. Здесь происходит поворот против часовой стрелки на величину 3 миллиметра по окружности, если смотреть, читать по окружности барабана, внешнему диаметру. Ну вот на этом все. На этом опять ставим паузу.